Снимаем кожух. Снимаем защиту, снимаем ремень. Будем искать, какой пищит ролик. Сейчас пошел сниму. Генератор в порядке. Этот хороший. Все не гудит. Вот он, ролик, который подклинивает. Нижний отличный. Таких цен не бывает вообще. Я сам себе не верил. Слушай, подключаешь мобильную связь Билайн и платишь 1 рубль в месяц за домашний интернет. Это же не акция. А как же подключить? По телефону 8 800 708 тысяч или в офисах продаж Билайн. Ну все, я знаю, не побежал. Подключайте мобильную связь Билайн и будете домашний. Вот его сейчас и поменяем. Билайн. Просто удобно близко. Второй тур кастинга в Москве поразил наставников высоким уровнем. Нижний. Это восхитило и удивило меня на сегодняшний день. Я бы хотел написать много всего, но не знаю, как он должен звучать. Говорят, он должен качать даже тех, кого жестко гнут. Я бы хотел написать мегахит, пусть один не на все времена. Мне очень поддержка нужна. Меняем. Ну а пока... Вот и все. Писк мы победили. Собираем.
В сервисах в один голос говорили, что это турбина. На самом деле оказался подшипник. Цена вопроса 600 рублей.